Репка. Посадил дед репку. Выросла репка, большая-пребольшая. Стал дед репку из земли тащить. Тянет-потянет, вытянуть не может. Позвал дед бабку. «Бабка!» Бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Позвала бабка внучку. Внучка! Внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Кликнула внучка жучку. Жучка! Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Кликнула жучка кошку. Кошка. Кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Позвала кошка мышку. Мышка! Мышка за кошку, кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытащили репку. Лиса и журавль. Подружилась лиса с журавлем. Вот вздумала лиса угостить журавля. Приходи, куманек, приходи, дорогой, уж я тебя угощу. Пошел журавль на званый пир. А лиса наварила манной каши и размазала по тарелке. Подала и подчивает. Покушай, голубчик куманек, сама стряпала. Журавль стук-стук носом по тарелке, стучал-стучал, ничего не попадает. А лисица лижет себе да лижет кашу, так все сама и съела. Не обессудь, куманек, больше подчивать нечем. Спасибо, кума, и на этом. Приходи ко мне в гости. На другой день приходит лиса к журавлю. А он приготовил окрошку, наклал в кувшин с узким горлышком, поставил и говорит: Кушай, кумушка, право больше нечем подчивать. Лиса начала вертеться вокруг кувшина, и так зайдет, и эдак, и лизнет его, и понюхает-то. Никак достать не может, не лезет голова в кувшин. А журавль клюет себе да клюет, пока все не съел.
Ну не обессудь, кума, больше угощать нечем. Взяла лису досада. Думала, что наестся на целую неделю, а домой пошла несолоно нахлебавшись. Как аукнулась, так и откликнулась. С тех пор дружбу у лисы с журавлем брось. Курочка ряба. Жил себе дед да баба. Была у них курочка ряба. Снесла курочка яичко. Яичко непростое, золотое. Дед бил, не разбил. Баба била, не разбила. Мышка бежала, хвостиком махнула, яичко упало и разбилось. Дед плачет, баба плачет, курочка кудахчет. Не плачь, дед, не плачь, баба. Я снесу вам яичко другое, не золотое, простое. Красная шапочка. Жила-была маленькая девочка. Мать любила ее без памяти, а бабушка еще больше. Ко дню рождения внучки подарила ей бабушка красную шапочку. Соседи так и прозвали ее – Красная шапочка. Как-то раз испекла мама пирожок и сказала дочке: «Сходи-ка ты, Красная шапочка, к бабушке, отнеси ей пирожок и горшочек масла, да узнай, здорова ли она». Собралась Красная шапочка и пошла к бабушке. Идет она лесом, а навстречу ей серый волк. Куда ты идешь, Красная шапочка? Иду к бабушке и несу ей пирожок и горшочек масла. А далеко ли живет твоя бабушка? Далеко, вон в той деревне, за мельницей. Я тоже хочу проведать твою бабушку. Я по этой дороге пойду, а ты ступай по той. Посмотрим, кто из нас раньше придет. Сказал это волк и побежал, что было духу, по самой короткой дорожке. А Красная шапочка пошла по самой длинной дороге. Шла она не торопясь, по пути останавливалась, собирала цветы. Не успела она еще до мельницы дойти, а волк уже прибежал к бабушкиному домику и стучится в дверь. Кто там? Это я, внучка ваша, Красная шапочка. Я к вам в гости пришла, пирожок принесла и горшочек масла. Дерни за веревочку, дитя мое, двери откроется. Волк дернул за веревочку, дверь открылась. Бросился волк на бабушку и разом проглотил ее. Потом закрыл дверь, улегся на бабушкину постель и стал поджидать Красную шапочку. Скоро она пришла и постучалась. Кто там?
Это я, внучка ваша, принесла вам пирожок и горшочек масла. Дерни за веревочку, дитя мое, двери откроются. Красная шапочка дернула за веревочку, дверь открылась. Вошла девочка в домик, а волк спрятался под одеяло и говорит: Положи-ка, внучка, пирожок на стол, горшочек на полку поставь, а сама приляг рядом со мной. Красная шапочка прилегла рядом с волком и спрашивает: Бабушка, почему у вас такие большие руки? Это чтоб покрепче обнять тебя, дитя мое. Бабушка, почему у вас такие большие уши? Чтобы лучше слышать, дитя мое. Бабушка, почему у вас такие большие глаза? Чтобы лучше видеть, дитя мое. Бабушка, а почему у вас такие большие зубы? А это чтобы скорее съесть тебя, дитя мое. Не успела красная шапочка и охнуть, как волк бросился на нее и проглотил вместе с башмачками и красной шапочкой. Но, по счастью, в это время проходили мимо домика дровосеки. Услышали они шум, сбежали в домик. И освободили красную шапочку и бабушку. Теремок. Стоит в поле теремок. Летит мимо муха горюха. Увидела теремок, подлетела к нему и спрашивает: Теремок, кто в тереме живет? Никто не отзывается. Видит, никого нет. Залетела она в теремок и стала там жить и поживать. Летит мимо комар, пескун. Подлетел к нему и спрашивает: Теремок, кто в тереме живет? Я муха-горюха. А ты кто? Я комар-пескун. Иди ко мне жить. Залетел комар в теремок. Стали они вдвоем жить. Бежит мимо мышка, нарушка. Увидела теремок, остановилась и спрашивает: Теремок, кто в тереме живет? Я муха-горюха. Я комар-пескун. А ты кто? А я мышка-нарушка. Иди к нам жить. Вошла мышка в теремок. Стали они втроем жить. Прискакала к терему лягушка-квакушка и спрашивает: Теремок, кто в тереме живет? Я муха-горюха. Я комар-пескун. Я мышка-нарушка. А ты кто? А я лягушка-квакушка. Иди к нам жить. Лягушка прыгнула в теремок. Стали они вчетвером жить. Бежит мимо зайчик, побегайчик. Остановился и спрашивает: Теремок, кто в тереме живет? Я муха-горюха. Я комар-пескун. Я мышка-нарушка. А я лягушка-квакушка. А ты кто? Я зайка-побегайка. Иди к нам жить. Заяц скок в теремок. Стали они впятером жить. Идет лисичка-сестричка. Постучала в окошко и спрашивает: Теремок, кто в тереме живет? Я муха-горюха. Я комар-пескун. Я мышка-нарушка. А я лягушка-квакушка. Я зайка-побегайка. И ты кто? А я лисичка-сестричка.
Иди к нам жить. Забралась лисичка в теремок. Стали они шестером жить. Прибежал волчок серый, бочок. Заглянул в дверь и спрашивает. Терем-теремок, кто в тереме живет? Я муха-горюха. Я комар-пискун. Я мышка-нарушка. А я лягушка-квакушка. Я зайка-пибегайка. Я лисичка-сестричка. А ты кто? А я волчок, серый бочок. Иди к нам жить. Волчок и влез в теремок. Стали всемиром жить. Идет мимо медведь косолапый. Увидел медведь теремок, остановился и заревел во всю мощь. Терем-теремок, кто в тереме живет? Я муха-горюха. Я комар-пискун. Я мышка-нарушка. А я лягушка-квакушка. Я зайка-пибегайка. Я лисичка-сестричка. Я волчок, серый бочок. А ты кто? А я медведь косолапый. Иди к нам жить. Медведь и полез в теремок. Лез, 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 лез. Никак не мог влезть и говорит. Я лучше у вас на крыше буду жить. Да ты нас раздавишь. Нет, не раздавлю. Ну так полезай. Влез медведь на крышу. Затрещал теремок и весь развалился. Еле-еле успели из него выскочить муха-горюха, комар-пискун, мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчок-серый бочок, все целы и невредимы. Колобок. Жили-были старик со старухой. Вот как-то раз просит старик: испеки, старуха, колобок. Взяла старуха крылышко, по амбару поскребла, по сусеку помела и наскребла муки горсти две. Замесила тесто на сметане, скатала колобок и посадила его в печь. Испекся колобок, стал румяный да красивый. Вынула старуха его из печки и положила на окошко студить. Колобок полежал, посмотрел на солнышко, посмотрел по сторонам, да и покатился с окошка на дорожку. Катится колобок по дорожке, а навстречу ему зайка. Колобок, я тебя съем. Не ешь меня, зайка, я тебе песенку спою. По амбару я метен, по сусекам я скребен, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, и от тебя, косой, подавно уйду. И покатился дальше, только заяц его и видел. Катится колобок, а навстречу ему волк. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, волк, я тебе песенку спою. По амбару я метен, по сусекам я скребен, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайки ушел, от тебя, серый, не хитро уйти. И покатился дальше, только волк его и видел. Катится колобок, а навстречу ему медведь.
Колобок, колобок, я тебя съем. Где тебе, Мишка, съесть меня? Послушай лучше мою песенку. По амбару я метен, по сусекам я скребен, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайки ушел, я от волка ушел, от тебя, косолапый, и вовсе уйду. И опять покатился дальше, только медведь его и видел. Катится колобок, а навстречу ему лиса. Колобок, колобок, спой мне песенку. Колобок запел. По амбару я метен, по сусекам я скребен, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайки ушел, я от волка ушел, от медведя ушел. От тебя, рыжая, не хитро уйти. А лиса говорит: Ах, песенка хороша, да слышу я плохо. Колобок, сядь ко мне на носок, да пропой еще разочек. Колобок вскочил лисе на нос и запел погромче ту же песенку. По амбару я метен, по сусекам я скребен, да в масле прижен, на окошке стужен. А лиса ему опять: Колобок, колобок, сядь ко мне на язычок, да пропой последний разок. Колобок прыгнул лисе на язычок и только хотел запеть. Она его ам и съела.